sign me up and tell me about the people that you know who are trying to. Такая серединка, такое завершение. Девочки, я предлагаю вам вместе со мной связать вот такой мотив при помощи бурдона. Как бурдон вяжется, я показала в предыдущем видео. Если кто-то это видео не смотрел, пропустил, то посмотрите, вот тут вверху есть ссылочка. Проходите по ней. Это лицевая сторона, это изнанка. Намотку я делаю на палец. 1 оборот, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Снимаю крючком и закрепляю воздушной. И теперь обвязываю всю эту намотку столбиками без накида. Вяжу еще одну воздушную. И теперь столбики без накида. 1, 2, 3 и так далее. Совершенно не важно, сколько будет этих самых столбиков. Главное, чтобы они покрыли всю эту намотку. Вяжем до конца. Когда довязали, вот так вот растягиваем весь кружочек, чтобы все столбики легли равномерно. Можно прикрепляться. Находим самый первый столбик. И прикрепляемся соединительным. Делаю 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И поворачиваюсь на другую сторону. Если кому-то более симпатична та сторона, на которой мы вязали, тут и остаемся. Повернулись. Делаем накид на крючок. И будем вязать столбики с одним накидом через один столбик. Здесь я провязала в этом столбике. Следующий пропускаю, а еще следующий захожу и провязываю столбик с одним накидом. 2 воздушные и опять один столбик пропускаю, в следующий захожу после того, как сделала накид, и провязываю столбик с одним накидом. И вот так вот я продолжаю по всему круговому ряду. Осталось всего лишь один раз. 2 воздушные, один столбик пропускаем, а сюда мы будем заходить и вяжем столбик с одним накидом.
Раз, два, три. После того, как присоединились, мы вяжем 5 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5. Во вторую петлю от крючка я захожу и провязываю соединительный столбик. Потом в следующую петлю от крючка, вторую, а получается, что в третью петлю от крючка провязываю соединительный столбик, в четвертую, и в последнюю петлю провязываю соединительный столбик. И под арку я тоже провязываю соединительный столбик. У нас получается что-то наподобие пико. И под эту же арку надо провязать еще 2 столбика без накида. Чуть-чуть подвинули пико и провязываем. Заходим под арку, захватываем рабочую нить, 1 столбик, сюда же заходим и второй. Вот так получается. Дальше мы перемещаемся под следующую арку соединительным столбиком. После чего опять вяжем цепочку из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4 и 5. Я довязала почти до самого конца. Осталась всего лишь одна. То ли тычинка, но скорее всего пико. Осталась последняя арочка, куда я точно так же захожу и прикрепляюсь соединительным столбиком. И провязываю 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И снова во вторую петлю от крючка я захожу для того, чтобы провязать соединительный столбик. Затем второй, третий и четвертый. После этого мне надо прикрепиться под эту арочку, из которой мы вязали. Я захожу и опять провязываю соединительный столбик, затягиваю нить и сюда же добавляю еще 2 столбика без накида. То есть я повторяю все то же самое, что делала под каждой арочкой. Провязала. И получается вот так. Теперь надо прикрепиться, закончить этот ряд. Для этого я вяжу 1 воздушную и поворачиваюсь на другую сторону. Теперь спускаюсь вот к этой арочке.
вот сюда, захожу под этот столбик, который у нас был столбиком с одним накидом, захватываю рабочую нить и соединительный. Вот так я прикрепилась. И вязать я буду теперь на этой стороне. Получается, что на изнанке. Что я делаю? Я вяжу одну воздушную, вторую, третью. 3 воздушные я провязала. И теперь я опять захожу под эту арочку или под столбик. И опять соединительная. Еще 3 воздушные. 1, 2, 3. Еще одна арочка, куда я захожу и присоединяюсь. И такие арочки я вяжу под каждую. Вот сколько арочек я провязала и почти закончила ряд. Захожу еще раз, соединяюсь. Осталось последний раз. 3 воздушные. И прикрепляюсь. Я прикрепляюсь туда, откуда выходила самая первая арочка. Вот сюда, в основание. И соединительный столбик. У нас получились вот такие маленькие арочки с изнаночной стороны. Лицевая у нас здесь. Но мы продолжаем вязать именно на изнаночной. И теперь надо перейти под маленькую арочку. Мы заходим крючком под нее, захватываем рабочую нить и делаем соединительный столбик. Вот теперь мы в самой первой арочке и вяжем петли подъема. 3 воздушные, 1, 2, 3. И под эту же арочку вяжем еще 2 столбика с одним накидом. 2 и сюда же 3. Потом переходим на следующую арочку. И тоже 3 столбика с одним накидом мы вяжем друг за другом. Все арочки я провязала по 3 столбика с одним накидом. И присоединяюсь, прямо захожу вот между столбиками. Первая арочка, у меня здесь 3 столбика, я вот так захожу. И соединительный столбик. Этот ряд тоже закончен. Напоминаю, это изнанка, а это лицевая. Мы на изнаночной стороне провязываем 4 воздушных. 1, 2, 3, 4. И после этого мы отсчитываем 1 столбик, 2, а в 3 заходим и вяжем соединительный столбик.
Снова 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Отсчитываем 1, 2, в третий заходим. Соединительный столбик. Уже мы провязали 2 таких маленьких арочки. 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Пропускаем, пропускаем, заходим. Прикрепляемся соединительным столбиком, и у нас уже провязано 3 арочки. Еще 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Пропускаем, пропускаем, заходим. Еще 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Опять пропускаем, пропускаем, заходим. Соединительный столбик. Смотрим, сколько у нас всего получилось арочек. 1, 2, 3, 4, 5. Еще. Вяжем 6-ю арочку. 4 воздушных. 2, 3, 4. Опять отсчитываем. Пропускаем, пропускаем, заходим. Провязали. И еще последнюю арочку. 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Пропускаем, пропускаем, заходим и вяжем соединительный. Всего у нас выходит арочек 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 арочек. Вяжем 1 воздушную. И, наконец, поворачиваемся на лицевую сторону, но ненадолго, только на 1 ряд. Когда провязали, повернулись, заходим под первую арочку и вяжем столбик без накида. И снова 4 воздушных. Раз, два, три, 4. Переходим на следующую арочку под нее и вяжем столбик без накида. Раз, два, три, 4. Двигаемся дальше. Следующая арка. Столбик без накида. Раз, два, три, 4. Продвигаемся дальше. Еще одну арку провязываем. Столбик без накида. И у нас остается еще 2. 3 у нас еще остается. Раз, два, три, 4. Заходим и провязываем столбик без накида. Вяжем предпоследнюю арочку. Раз, два, три, 4. Заходим. Столбик без накида. Осталась последняя арка. В нее мы будем заходить таким образом. 2 воздушные. Накид на крючок и сюда в последнюю арку вяжем столбик с 1 накидом. Этот ряд у нас закончен. Вяжем 1 воздушную и снова поворачиваемся на изнанку. После этого
в этой же самой арочке, в последней, мы вяжем столбик без накида. Провязали эту арочку и про нее забываем. Больше мы сюда не придем. Вяжем новые 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. И переключаемся на следующую арку. Сюда. Заходим столбиком без накида. И точно так же 4 воздушные. Заходим столбик без накида. 4 воздушные. Заходим столбик без накида. Опять 4 воздушные, заходим, столбик без накида. Остается последняя арка. И тут мы поступаем точно так же, как поступали в конце первого ряда с этими арками. 2 воздушные, накид на крючок, заходим под арку и вяжем столбик с одним накидом. 1 воздушная и поворачиваемся на лицевую сторону. Теперь под этой аркой мы вяжем столбик без накида и тоже про эту арку забываем. А вяжем новые 4 воздушные. Заходим под следующую и столбик без накида. 4, 3, 4 воздушные под следующую арку. Столбик без накида. 1, 2, 3, 4. Зашли под арку. Столбик без накида. Осталась последняя арка. И мы также, как и в конце ряда, вяжем 2 воздушные, накид на крючок и столбик с одним накидом. Это мы вязали на лицевой стороне. Вяжем 1 воздушную, поворот, и мы опять на изнаночной. И тоже заходим под последнюю арку, где мы остановились, и вяжем столбик без накида. Все, мы уже про него тоже, про эту арку забываем, как забыли про вот эти 2 с каждой стороны. И снова 4 воздушные. Тут не меняется длина цепочки. Заходим под следующую арку, вяжем столбик без накида, 4 воздушные, заходим под следующую арку, столбик без накида, опять 1, 2, 3, 4 воздушных и смотрим, что у нас это уже последняя арка. А я сделала 4 воздушных, что неправильно. Тут только 2 воздушных. 2 воздушные, накид на крючок, заходим под эту арку и вяжем столбик с одним накидом. Мы вязали на изнаночной стороне. И у нас уже 3 арочки осталось. Вот так это выглядит. Теперь я опять провязываю 1 воздушную, поворачиваюсь на лицевую сторону и опять захожу в эту же арку, откуда у меня выходила эта воздушная, захожу и вяжу столбик без накида.
Вот. 4 воздушные. 1, 2, 3, 4. Заходим. Следующая арка. Столбик без накида. А тут уже и последняя арка. Поэтому 2 воздушные. Накид на крючок. Заходим. Столбик с одним накидом. Вывязывается вот такая форма, овальная или треугольная, идет на сужение. И опять перед поворотом, поворачиваться мы будем на изнаночную сторону, я вяжу одну воздушную, поворачиваюсь на изнанку. И видим, что у нас всего лишь одна арочка. Как мы заканчиваем? Последние арочки вяжем. Сначала мы прикрепляемся. Мы же должны закончить эту арку. Заходим под нее, столбик без накида. А вот теперь заканчиваем окончательно эту конструкцию. 2 воздушные, накид на крючок, заходим в последнюю арку, вяжем столбик с одним накидом и оказываемся в самом верху этой конструкции. Провязываю 2 воздушные. После того, как повернулась на лицевую сторону, вот в эту верхнюю арочку и провязываю столбик без накида. Вот. Прикрепляю бурдон в узелок. Я захожу крючком и подхватываю бурдон. И укладываю его вдоль вот этого ряда. Провязываю. Вот. Это бурдон, а это петля, какая осталась после того, как я под арку провязала столбик без накида. Теперь я захватываю рабочую нить и вяжу все вместе. А потом еще закрепляю воздушной. Я крючок поменяла. Когда я прикрепляла бурдон, у меня был крючок меньшего размера. Я вяжу вторым, а прикреплялась я единичкой, чтобы без проблем зайти в бурдон, в узелочек. И вот теперь я бурдон прикладываю параллельно к этому ряду. Вот так. Захожу под арку и вяжу столбик без накида. Второй, третий. 3 столбика без накида я провязала под арочку и в то же время обвязала бурдон. Можно подтянуть бурдончик. Дальше захожу в следующую арку, захватываю рабочую нить, бурдон прячется между петлями и рабочей нитью, вяжу столбик без накида. Еще раз захожу
второй и третий столбик без накида. Двигаюсь дальше. Следующая арка, второй и третий, еще одна арка, клеточка, даже не арка, а клеточка. Я в нее тоже провязываю 3 столбика без накида. Можно вот так подтягивать не за ниточку рабочую, а за бурдон. Вот так подтянули, и все эти петли ложатся ровненько. И вот так вот я обвязываю до самого конца, где у нас, ну тут уже осталось немножко, поэтому сделаем это вместе. Следующая клеточка и опять 3 столбика без накида. И еще вторая, не вторая, а второй, третий столбик без накида. И все, у нас арочки закончились. Как мы будем вязать дальше? Тут максимум внимания. Вот так вот у нас все выглядит. Арочек здесь нет, а только столбики, провязанные в предыдущем ряду. Но нам надо вот этот бурдон прикрепить к этому ряду. И поэтому мы после того, как провязали 3 столбика без накида, заходим вот сюда. Захватываем рабочую нить и провязываем 1 столбик без накида. Потом мы двигаемся дальше. Буквально в каждый столбик предыдущего ряда мы заходим и провязываем столбики без накида. Не пропускаем ни одного. Ни одного столбика мы не пропускаем. И впускаем бурдон в этот ряд. Не спешим, чтобы не пропустить столбик. Подтягиваем тоже. И вот так вот мы обвязываем. Не забываем про бурдон. Обвязываем все столбики предыдущего ряда и вплетаем, ввязываем бурдон. И получается у нас вот таким образом. Это лицевая сторона. Это изнаночная. Вот так вот я провязала до самого того места, где у нас начинаются арочки. И хочу подтянуть бурдон, чтобы выровнять этот ряд. Немножко так подтягиваю и поправляю. Где-то можно растянуть, чтобы не было стягивания. Я на поворотах не делала прибавки. Вязала столбик в столбик строго. Никаких прибавок не было. Вот так получается. И теперь мы дошли до арочек. Продолжаем
вязать, ввязывать бурдон, и в каждую арочку мы провязываем по 3 столбика без накида. Тут главное арочку вот эту первую не пропустить, а ее можно не увидеть, поэтому очень внимательно смотрите. И вот так довязываем все арочки по 3 столбика без накида. Не забываем про бурдон до верхушки, до этого места. Всего одна арочка осталась не провязана, и я захожу под нее, столбик без накида, еще один и третий, последний столбик без накида. И так как это самая верхушка, мы вяжем еще один столбик, четвертый. В самую верхнюю арочку мы вяжем 4 столбика без накида, а потом еще 5 и 6 столбик без накида мы провязали в последнюю арочку. И теперь нам надо прикрепиться. Прикрепляемся здесь, откуда мы выходили. Находим самый первый столбик. Прикрепляемся без бурдона. Бурдон у нас остается на улице, а тут мы прикрепились. Вот так вот и закончили. Бурдон у нас уже в работе. При необходимости все поправить, где-то растянуть. Если где-то фалдит, то потянуть за бурдон, и оно все выпрямится. Это наша лицевая сторона. Это изнаночная. И продолжаем вязать дальше. Я буду вязать сейчас без бурдона. Он у меня вот так вот в этом месте остается без дела. 6 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6. После этого делаю накид на крючок, отсчитываю 1 столбик, 2, а в 3 захожу и провязываю столбик с одним накидом. Накид на крючок и провязываю сюда же еще один столбик с одним накидом. И снова 3 воздушные. 1, 2, 3, накид на крючок и отсчитываю. 1, 2, в 3 захожу и провязываю столбик с одним накидом, снова накид на крючок и сюда же провязываю еще один столбик с одним накидом. И таким образом я вяжу весь этот ряд, пока не дойду до этого места. Я провязала ряд и почти дошла до самого конца. И хочу обратить ваше внимание,
чтобы вы понимали, что я не считала, сколько у меня столбиков, и пропускала по 2, а в третий вязала. Но может так случиться, что идеально вот тут вот не получится. Так, и поэтому мы уже заранее при помощи своего глазомера решаем, чтобы это выглядело равномерно. Я провязала 3 воздушных, делаю накид, и мне вот остается провязать здесь и здесь. И я выбираю вот тут прикрепиться и прикрепляюсь. Но в столбике я уже не считала. На глаз прикрепилась. И мне остается еще здесь прикрепиться, и я тоже не буду считать. Я четко между ними посередине прикреплюсь. Вяжу 3 воздушные, накид на крючок, и прямо вот сюда захожу и вяжу сюда, в это место, 2 столбика с одним накидом. В одно основание 2 столбика. Осталось прикрепиться сюда. Здесь у нас провязан 1 столбик петли подъема. Я вяжу 3 воздушные, и в это же основание, откуда я вязала петли подъема, я провязываю столбик с одним накидом. Захожу в это же основание, откуда вышли петли подъема, провязываю столбик с одним накидом и прикрепляюсь в 3 воздушную, когда закончили этот ряд, и нам надо перейти под эту арку. 1 воздушную я уже провязала. Захожу сюда и вяжу соединительный столбик. Вот так. Теперь рабочую нить вот так в сторону убираем, а бурдон поднимаем выше, чтобы он никуда не убежал. Я прямо вот так вот напротив него в петлю вставляю крючок потоньше и протыкаю бурдон насквозь. Вот так проткнула, взяла рабочую нить и вытягиваю ее вот сюда, на лицевую сторону. Потом беру тот крючок, которым я вяжу, и вот они у меня все уже в одной линии. И бурдон, и рабочая нить. И теперь у меня бурдон лежит параллельно только что провязанному ряду. А вязать я буду под арки столбиками без накида. Захожу, захватываю рабочую нить и столбик без накида. Захожу, еще 1 столбик без накида. И еще 3 столбик без накида. А потом захожу в вершинку вот сюда прямо и вяжу еще 1 4 столбик без накида. Теперь у меня следующая арка, и в нее я тоже провязываю 3 столбика. 1, 2, 3 столбик без накида. И вот во все вот такие столбики с одним накидом из предыдущего ряда я провязываю
одним столбиком без накида. Вот так у нас будет смотреться. И не забываем, если что, подтягиваем бурдон, чтобы наши столбики ложились равномерно и одинаково. Этот ряд очень быстро вяжется, только не забывайте, что кроме 3 столбиков без накида под арочку, мы еще должны провязывать здесь 1 столбик. Я почти провязала ряд и специально бурдон не подтягивала, чтобы увидели вы наглядно, как меняется мотив. Вот он у меня вот так, абы как. Я тяну за бурдон, подтянула, и теперь начинаю расправлять так, чтобы все петельки легли ровненько. И вот уже совсем другое дело. Единственное, что меня смущает, так это изнаночная сторона. Тут как-то даже красивее, чем на этой стороне. И осталась еще одна арочка. А бурдона еще вон сколько. Поэтому я это просто так не оставлю. Надо будет его еще раз использовать. Еще один ряд. И вот последняя арочка. Мы провязываем все точно так же. Заходим, захватываем бурдон и провязываем 1, 2, 3 столбика без накида, но у нас это вершинка, поэтому мы вяжем 4, 5 и 6 столбик без накида. И вот у нас ничего уже не будет стягиваться. А вот теперь мы вдруг неожиданно будем... Так, тут я еще подтяну, вот так, чтобы... Вы тоже подтягиваете бурдон, чтобы было все равномерно. А теперь я буду разворачиваться и поворачиваюсь на изнаночную сторону. Видите, я ряд не закончила. Я делаю одну воздушную и поворачиваюсь на изнанку. Повернулась. Бросаю петлю, и у меня бурдон вот так вот. Нет, сюда его. Вот так. Петля здесь, а бурдон здесь. Так, захватываю. И вот так вот у меня лежит бурдон на петле и рабочая нить вот здесь. И я вяжу воздушную. И начинаю вязать. Захожу буквально в каждую вершинку и провязываю столбики без накида. Не пропускаю ни одного столбика и ввязываю бурдон в этом ряду. Подтягиваю, конечно же. Без этого никак, чтобы все эти столбики ложились равномерно. Вот это вот у меня пятно желтое, это чистотел. Вот надо было мне его сегодня сорвать, а не отмываться еще долго будет.
И вот так вот вяжем, подтягиваем. Вот я подтяну. Смотрите, как меняется. Какая красота. И вот продолжаем на изнаночной стороне вязать весь этот ряд. Вот. И приходим сюда. Я закончила в таком положении, что у меня вот такой расхристанный край. Соединять я пока ничего не буду. Бурдон у меня остался и довольно-таки прилично. И это очень хорошо. Была бы трагедия, если бы мне его не хватило. Вот тогда настоящая беда. А это хорошо.